Любая дальняя турпоездка сопровождается неизбежной покупкой сувениров. FridgeUp – это виртуальный магазин магнитов, которыми можно делиться с друзьями прямо через соцсети, не откладывая сувениры в долгий ящик. Кроме знаков внимания, FridgeUp аккумулирует геотеги, размещая их прямо на магнитиках. Таким образом, формируется карта ваших турпоездок, которую смогут видеть ваши близкие друзья в любое время. FridgeUp имеет большой магазин с ежедневно обновляющимся списком магнитиков. А функция «Комментарий» дает возможность оставить заметку прямо на магните. Так он обретает свою индивидуальность. А более детальный обзор читайте у нас на сайте iphones.ru. Па-па!